Всем привет, дорогие зрители моего канала, с вами я, Ария Сушки. Сегодня я вам покажу такую прикольную штуку, как костер в Майнкрафте. Работает она на версии 1.8. Что мы для этого делаем? Копаем 3 блока вниз. 1, 2, 3. Ставим cobblestone wall. Ну вы поняли, да? Каменный забор. Тут поставим 1, 2, 3 и берем armor stand. Это будет только на версии 1.8. Ставим так. Потом еще можем так. Вот видите, уже что-то на костер похоже. Но видите, он чуть-чуть выше. Ну, короче, делаем вот так, ставим кнопочку так, чтобы прям в землю его вырезаем. Так, по-моему, это вот наш костер. Не бойтесь, что он такой, можно просто скопать его на тыгой. И он будет, ну, если время уйдет, а когда надо было залить лаву в диспенсер. Лаву, да, вот. Ставим. И в 1.8 можно ставить кнопки вниз. Ну, поняли, да? Так. Вот, у нас костер горит. Он у вас пропадет, потому что пока эти все армор статусы исчезнут, сгорят, он уже у вас пропадет. Тут вроде бы добавили что-то под текстурками стало. Вы это не обращайте внимания. Тут добавили баннеры. Потом видим, что тут в виде добавили. По-моему, это все было. Он Rabbit. Тут что? Rabbit High добавили. Что? Jump Boost. Это нам припустится. Ага. И тут увеличение скорости. Лая. Вот он. В креативе. Ну ладно, всем были такие, подписывайтесь на канал, ставьте лайки, комментируйте. Всем удачи, всем пока.